верный старт. Тысячи лет от Рождества Христова. Пора бы собираться мне в поход крестовый. Но за агитацию и расклеивание листовок местным участковым. А я ведь избран, я ведь не такой, как все. В мире роботов я железный дровосек. Современник Горбачева, свидетель миллениума. Ну то есть я уникален по определению. Значит, валим в бар и хорошо отметим грандиозный старт третьего тысячелетия. Затем в клуб, как раз есть билетик. И разойдемся по домам только на рассвете. Потом опять романтика по второму кругу. Ага, мы как раз давно не видели друг друга. Поднимем руки, да здравствует Кали-Юга. Ну, хоть будет что нам рассказать внукам. Лампочка мигает, ага. тормози. Кажется, сейчас опять закончится бензин. Мы снова опоздаем, Увязнув в грязи. И выбраться нам не хватит лошадиных сил. Ну, подорожка верная, старушка древняя, встань, Маруська в стороне. Наши годы длинные, мы друзья старинные. Ты верна, как прежде мне. Судьба нашего брата предрешена и расписана поминутно на события, даты и числа. Скажем спасибо за это достоверным историям спасибо. От Вангелии Димитровой. Ненавижу спойлеры. Прогресс несется галопом, мать ему станк. Одичавшая лошадь, потерявшая седока, который до сих пор считает гипотезу верна. Земля держится на черепахе и трех слонах. Если отправить в прошлое меня на машине времени, я вряд ли тамошним ученым пользу принесу. Ни формулу пороха, ни закон сохранения энергии. Так, Сэмерсон. Экран предательски потухнет, магия исчезнет. Все, человек из будущего больше не интересен. Лампочка мигает, тормози. Кажется, сейчас опять закончится бензин. Мы снова опоздаем, увязнув в грязи. И выбраться нам не хватит лошадиных сил. Ну, подорожка верная, старушка древняя, встань, Маруська в стороне. Thank you.
Whoa!